Итак, ребята, вот я ставил этот мотоблок, мотокультиватор, то есть. Он у меня стоял дома, ну, как обычно, в тепле. А почему я его поставил? Потому что я хочу посмотреть. Вот. Короче, у меня казус получился. Осенью я тут кое-что на нем кое-какую шабашечку делал. И он у меня застучал. Вот, понимаете? И вот я сейчас хочу определить, какая причина. Если движок, то бесполезно ремонтировать, если застучал. Вот, если движок, сам движок застучал, то это все. Все. Вот сейчас попробуем его завести. Вот данный агрегат мне прослужил 14 лет. Вот. Я из него и делал тоже так же и самоходную тачку. Вот ставил его на него колеса жигулевские. Так что вот как-то так, ребят. Короче, я его использовал и летом иногда. Тоже так же одно время ездил. Лето 2 я, наверное, ездил. Цеплял к нему и прицеп. И возил как тоже. Все возил на нем и мусор. И также катался по берегу на нем. Так что вот. Так. И вот пришло время, видать, все. Ну, следил я за ним нормально. И вовремя масло менял. Там фильтра воздушные. Так что вот как-то так. Так, будем сейчас пробовать заводить. Посмотрим масло. Все, масло есть. Бензинчик. Ну, бензинчик хватит ему. Не хочет. Сейчас вывернем свечку. Так, сейчас для удобства снимем эту крышку.
Вот так вот. Вот тут что творится. Так, свечку вот вывернули. Свечка нормальная. Так что сейчас поставим. Не хочет. Вот сейчас мы ему, как говорится, туда, в морду, бензин-то. Что-то плохо поступает бензин. Вот. Это иногда также вот практикуешь, помню, на старых лодочных моторах. Наш вот на ветерках, на вихрях. Плохо заводится, а надо срочно сматываться, вот когда браконьерил. Ага, рыбнадзор там. Срочно, быстро берешь, отворачиваешь свечку, раз туда бензин. Он раз и заводится. И драпать. Был такой. Вот он. Так, сейчас еще одна причина есть. Сейчас посмотрим. Потому что я его знаю. Вот сейчас снимем маховик. Там, возможно, он заржавел. Потому что он у меня и под дождем стоял. И уж когда заморозки были, оттепели. Ну, короче, иногда там вот снимаешь маховик, там между магнитами, там ржавчина. Вот, так что вот сейчас посмотрим. Сейчас снимем вот стартер. Все это вот хозяйство. Маховик снимем. Ну вот, как я вам и говорил. Вот сейчас я вам покажу. Вот. Вся эта ржавчина. Вон он заржавел весь. Вот. И тут вот между вот катушкой там, ну, плохой это контакт, вернее, ну, искра плохая в итоге. Ну, вы поняли. Сейчас вот мы взяли так, наждачку вот такую мелкую. Сейчас мы ее зачистим.
Вот как-то так. Сейчас. Вот, сейчас ставим обратно и попробуем. Так. Вот как-то так, ребята. Вот. Я говорю, где он у меня только не был. И какие я площади не культивировал. И целину. Ой, и песчаную почву. В общем, достаточно жестко я его эксплуатировал. Вот сейчас попробуем. Итак, ребят, сейчас все-таки посмотрим клапана. Что-то мне не нравится, как он работает. Вот. Так-то вроде бы не стучит, но что-то какой-то клапан подстукивает. Надо сейчас посмотреть клапана. Сейчас отвернем крышку, посмотрим. Итак, ребят, все, посмотрел клапана. Тут вот, имейте в виду, здесь вот верхний клапан. Это впускной, а нижний выпускной. На верхнем клапане 0,20, на нижнем 0,15 должно быть зазор. Сейчас пробуем заводить.
Редуктор вращается. Вот как-то так, ребята.